вже почала зустрічати перших паломників хасидів, які стікаються в місто для того, щоб зустріти єврейський Новий рік поближче до могили Равина Нахмана. Это день, когда мы сюда собираемся, это, это является большим праздником для нас. По нашему календару это Новый год, начинается Новый год. Согласно нашей традиции, в этот день, это день сотворения мира, и вета ден се вешни судит се во човечество и вес мир. Подобна бизнесмен, кој држи некој голем большой бизнес и време од време он проводи некој э, учет, учот, расчот. Именно вета ден Рабинахман, кој е один из самых больших праведников всех поколений. Он имеет очень большое влияние на этот суд. И когда люди к нему приезжают и проводят именно здесь этот праздник и молитвы, самое главное, он этим может повлиять на суд, который влияет на весь мир. Это праздник, надо готовиться как духовно, так и материально, надо готовить пищу, надо устроиться хорошо. Это занимает время, поэтому большая масса людей приезжает заранее. Рекорд, по-моему, ну, Потом, насколько мы можем это считать, было около 60 тысяч. Сейчас, конечно, меньше, в связи с войной здесь и войной в Израиле. Это, с одной стороны, причина, почему меньше людей, но, с другой стороны, это и причина, почему все-таки приезжают, потому что это такое время, когда мы нуждаемся еще больше в помощь небесной и в помощь молитвы. На жаль, ми знаходимося у військовому стані і через військову агресію, змушені були надані додаткові міри безпеки, звичайно. Тому зону паломництва обмежено, проводиться огляд речей за зразком аеропортів, і це дійсно приїхали працівники аеропортів. Наразі зараз присутні працівники аеропорту Одеса, аеропорту Вінниця а також Дніпро. Ось такою великою командою вони здійснюють швидкий догляд паломників, щоб вони не затримувалися, і при цьому було дотримано усі процедури щодо безпеки. О, це було складно І з Румунії, і Молдови, потім в Україну. і Лише потім в Умань. Я тут вперше, і я дуже схвильований. Я перший раз в Умані, і я дуже радію. Я хочу прийти до Ребе, щоб помолитися і отримати винагороду з небес. За що ви будете молитися? я молитимусь за дітей, за дім, за щастя, дружини і за гроші. Скільки грошей я витратив? Три тисячі. Три тисячі доларів. Так, це і за переліт, і за номер в готелі. Із готель був дуже дорогий. 600 доларів за тиждень це дуже дорого. Це просте ліжко, проста кімната. Чому Ви самі в цій кімнаті? Ні, вісім людей в кімнаті. Скільки часу ви тут будете? Тиждень. ви боїтесь російських обстрілів? Будете ходити в укриття? No. Ні, в Ізраїлі також йде війна. Ми не боїмося нічого крім Бога. Це місце, де найбільша концентрація харадів хасидів в Україні. Це місце, куди я прагнув потрапити. Тому що цадик пообіцяв кожному, хто прийде до нього і дасть якусь невелику суму. Будь-що на благодійність, він зробить усе можливе, аби ця людина якнайшвидше досягла своєї мети, духовної мети Зараз з Ізраїлю приїхало 9 поліцейських, володіє мовою, івритом. Всі завдання, вони в принципі кожен рік, вони, вони ті ж самі. Забезпечити безпеку, саме головне, і забезпечити на потрібному рівні громадський порядок. На даному етапі я можу вам сказати, що ситуація спокійна. Ми не бачимо якихось серйозних порушень. Зараз на цю годину приблизно 11 тисяч паломників. находится тут, ждем на 30-35 тысяч. Это клиника скорой помощи. Сюда каждый год приезжает большое количество хасидов на паломничество. Соответственно, здесь всегда есть и бытовая травма, здесь есть большое количество разных заболеваний. Обычно бытовая травма часто бывает, здесь люди падают. Здесь, к сожалению, в последнее время появилось большое количество электровелосипедов, да, которые… Здесь есть большое количество различных ДТП. Мы пытаемся давать скорую помощь всем, кому она понадобится. Это абсолютно бесплатно для всех, кто придет. А кто оплачивает? Фонд бросовских Хасидов. Который это дело, до этого мы проводили специальный сбор. И мы сказали, что всем, кому надо, чтобы это было, провели сбор среди всех осидов. То есть, в принципе, все еще доплачивают небольшую сумму для того, чтобы эта клиника могла работать. Клиника примерно просматривает. 300-400 человек в день, потому что клиника просто, здесь есть практически все специалисты, которые нужны. Здесь есть и терапевты, здесь есть хирурги, здесь есть и ортопеды, и даже наш психиатр, к сожалению, его помощь тоже иногда требуется. А врачи откуда приезжают? Они... Все израильтяне. Я сам родился в Одессе, но уже в молодом возрасте репатриировался в Израиль. Как только смогли, уже учился там. Сейчас приезжаю с удовольствием каждый год сюда. Вы военный медик? У нас практически все медики, они военные. То есть у нас нет такого, что нет. Каждый медик пытается сделать на фронте как можно больше. То есть просто у нас время от времени бывает, дают отпуска. Вот, и пытаются делать ротации. Поэтому да, у нас практически все медики. И я, конечно, воевал. Да, был ранен в Бейтхануне. Это северная часть сектора Газа зашел в ворвавшийся дома, Всевышний, скорее всего, захотел, чтобы я приехал сюда. А когда это было? Это было в начале войны, то есть уже полтора года прошло. Когда идешь, весь сектор газа очень сильно заминирован, к сожалению, поэтому найти надо с большой осторожностью. Практически везде есть мины ловушки, и, скорее всего, кто-то не досмотрели. Как можете сравнить положение вещей в Израиле и в Украине? Война и там, и там. Скажем так, Израиль намного дольше готовился к своей войне, то есть я уже там, 15 лет, по крайней мере, в Израиле до этой войны мы ходили на сборы, мы проводили штурм байдхануна, мы тренировали практически каждый год, ну, по нескольку раз. То есть, когда мы пришли, мы были абсолютно готовы к этой войне, мы знали с первых дней войны, я сразу знал, куда я прихожу, кто мой командир, кто мои боевые медики. Кто у нас связист я знал кто у нас водитель я знал кто у нас с какими танками мы будем работать я знал кто у нас будет инженер вот я знал какие у нас собаки то есть даже всех собак я знал по именам мы приходили мы были сделаны для специального для специальной территории у нас построен огромнейший город, тренировочный город. Он построен именно для того, чтобы отрабатывать эти дела, и мы их отрабатывали. А когда началось полномасштабное вторжение в Украине, вы где были? Как вы вообще узнали эту новость? Я был как раз на учениях у себя. Меня сообщили. Я, конечно, был в шоке. Я не думал, конечно, что кто-нибудь сумасшедший сможет решиться на такой ужасный шаг, который принесет столько столько зла всем. Но я был очень поражен, я сам военный, я сам хорошо изучал количество военных сил. И стойкость украинской армии, конечно, нас всех поразила вначале очень сильно. То есть то, как стояли ту силу духа, мы, мы оценили. Поначалу, когда было вторжение, так Израиль послал в полевой госпиталь для помощи всем, кому надо, рядом с Львовом. Добровольцев было очень много. Ваши медики, к сожалению, иногда работают с тем оборудованием, чтобы не представлялись, с которым у нас уже не умеют э, работать, потому что мы давно у нас все намного лучшего уровня. Но мы учились у ваших профессионалов э, как есть. Надо сказать, что вашим медикам надо обязательно поставь, поставить памятник при жизни. Потому что в таких условиях работать мы бы, наверное, не смогли. Манукайна. Те, що відбувається в Україні, це абсолютне божевілля. Я не можу у своєму серці навіть це осягнути. Адже навіть одна смерть це знаєте в єврейській громаді, коли помирає одна людина, це справжнє потрясіння. Це просто не має сенсу. Що тижня це відбувається з обома сторонами, і це має припинитися. кіпа. що це о так, так вона смішна. це просто кольори, Ямайські кольори, суміш, мультикультурна суміш. Що вам подобається в ямайській культурі, що це вплинуло на ваш вибір? Не змушуйте мене казати те, що я не хочу казати. гости, радио «Свобода». Как дела? Не переживай, Оля. Я платье, мне надо одеться. Не надо ничего, ты красавица так. Это такой центральный отель. Он очень-очень близко к Мигела Цадика Нахман. Сюда приезжает, уезжает, приезжает, уезжает. На один день, на два, на три, на четыре. А Шана на него есть самая большая просьба. Почему? Потому что он смотрит на все, что происходит тут на этот площадка. Я думаю, что Бог специально выбрал Раби Нахман в Украине и меня в этой точке, и все, что происходит, в одна красивая картинка. Но вы что не народились, а вы сюда приехали? Э, мои батьки родились в Одессе. Да. А я уже родился в Израиле, но душа у меня в Украине. А сколько людей уже заехало, чи сколько вы ожидаете у себя в отеле? Отель полный, нема ни один кровать, все занято. Люди уже предлагают, предлагают двойной оплату на, на отель, но на жаль. Каждый год я говорю, давай оставим 3-4 номера в сторону, а потом на, на будем торговаться. И каждый год я делаю то же самое ошибку, и я не оставляю. А какая вот средняя цена за пребывание в вашем отеле? На Рошашана? Да, да, да. Я не знаю, если сейчас будем это налоговое, сразу придут. Я шуткую. נו, ציננה נפושקינה נראש השנה נטשינה את הספיצות דולר של הווק נברמה ראש השנה. ימי צווידור, יסלון פרשוויית דוה טרידניה איליון פרשוויית נזלקו את התושה סמי. ציננה תולכה פדנימה יצא בפרוסק זה. היזנה השתותות נפושקינה יסתה לכתור פרדאיות פתווה היא דוה ספלווינות שקרבה אצלנו אותם ויפ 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 А когда не в святковые дни, то у вас полно заполняется? Чи... Ну да, потому что мы очень дешевый, ну такой, для всех. Мы не берем много. У нас, конечно, все на солнечной батарее. Да, весь наш крыша на солнечной батарее. А это вы так, как вы решили, для чего? Пришли такие счеты, что уже не было выгодно. Ага. Или так, или так. Это 23 номер, это в недорожке? Да. да. Сколько он? Он такой VIP. Семья, которые заказали это на Рошашана, вдруг они росли, они стали больше. И они попросили разбирать один кровать и поставить их двухъярусный. На этот уровень нету двухъярусный, только один кровать. Ну, кровать платит себе штуку. Ага. Если он двухъярусный, это тоже штука. Ну, 500-500. Тысяча, две, три, Четыре. тысячи. Скромно, честно я скажу. Ну? Раз в году. И тут Пошли. балкон. Тут у нас не простой балкон. Mm -hmm. Это балкон, что отсюда видно молитва на Рошашана. А Рошашана, он такой духовный праздник. И в духовный праздник э, надо иметь удовольствие от, от, э, от духа. Ну, это как это объяснить, я не знаю, но это сложно. את הדבר דניה כתורת תיתוקה מולישסה, תיקושיש, כדאי שכריכי, דה? ותיתניה ניזה זנימצא סקס, ותיתניה ניזה אבמאנביץ, ניזה אוכרסת, ניזה נצ'וו פלוחת זלת. הוא לא סתובי שגימוש, לא? הוא מבבשי ניזה. נו, יש את זה לשוויתת זן? את הסוד ניזהן. בוקס מוטרית גברית, סוד ניזהן תקרא זהוש? значит, у тебя поганая привычка. А как витают саме в цей день? Что бажают? Бажают сладкий год, чистый год, веселый год, мирный год. Это бажание, что каждый человек бажает инши. Сладкий, потому что кто не хочет сладкий год? Как яблоко с мед. Все хотят. Мы не хотим мучиться в этот мир, правильно? Поэтому Це самі слідки бексравини. Місцеві під час святкування єврейського Нового року непогано заробляють. Вот, наприклад, була інформація з минулого року: що від заступника міського голови Олега Ганіча що. На організацію святкування на прибирання було витрачено десь 2 мільйони гривень. А от зароблено з туристичного збору приблизно 17 мільйонів. І яка буде інформація за цей рік? Дізнаємося трошки пізніше. Подівля та кошерний пункт харчування, пункт кошерного харчування, якщо правильніше сказати, він забезпечує хасидів паломників безкоштовним харчуванням, саме тих, які не в змозі собі дозволити його отримувати тут, в силу того, що недостатньо великої кількості закладів кошерного харчування, а паломників перебуває дуже-дуже багато. Тому вони користуються цією нагодою поїсти тут. А хто оплачує, що оплачую, це? Оплачують, спонсори оплачують. Американська американська компанія American Friends в Kyiv, така є безпосередньо. Також ізраїльська орла Гола та Торхім – Це наші постійні спонсори, і саме тому через американських спонсорів це називається як американська кухня. Саме так це так, як така назва, така, між... назва да, да, да. між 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 людьми, між собою такі називають. Скільки людей взагалі от за день до вас приходить? Їдальня може вміщувати в себе зараз 12 тисяч посадочних місць. Це ті, що стаціонарно харчуються, і тим, кому не вистачило. Получают харчування уже на там пункт выдачи также є. בני הזבות ג'וני, שף פובר, בלשוי שף עופר עמנואלי, סמא סמא גלב נשף, יא מליקה שף, סו שף. אז כל כך לודי סיבודנה ידעו, כמה אנשים הגיעו? הכל? היום. היום? 25 שעות. סיבודנה ידעו, לודי סודה, אדווה ציפיית טיסית שאת נקושת את הסיבודנה. סיבודנה ידו קושת נטרית ריצית, לודאי יקרית פלטקה, יש סלטים, את הטחינה, את הסלט בורק, מרקובקה היא סלדרי, את המטבוכה, את הפיתה גטובה של סיבודנה דיליום, אגורצה, סחוג, פית, ודה, סודה, כל ה... אישו יש פסטה עם מיאסה. פסטה בולונז, ביס פור מז'אן, תולכה מיאסה. כשרנה, פסי תות, כשרנה, אוצ'ין אוצ'ין, ככה פסי לודי עברי, פסי, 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 מגו פוסי. אבל כנוסית יצאו שופט בלה כשרנה? יש תות רבין, צלד עין, עונדיהו כשרנה, עונדה פסו, סמטריש, עונדה, יעיצה, שונפיש, עונדה תוקרס, פסי נרבות תו שפסי מייט. קש דה שף, נאודין תשסה. קוכנה סטופ, אם מייטסה קוכנה היא פטרון דל שמגורבותה.

И тут продают э, такие вещи, что хасиды нуждаются. Примерно посмотрите на этот кипу. Тут записано Раби Нахман Мибраслав. Наш Раби Нахман. Золотой. Это ручная работа. И это делают украинские бабушки. И хасиды во всем мир ходят там. И это продается за 400 гривней. А мы, конечно, покупаем это за меньше. מדי יום עם ניתקי, פרצו עם שניים, סרטיסיקה קסיבה, כגרנה את הפלוצ'ה את זה. ראית עכשיו בשביל זה? שו, קספצ'יק, קצ'לוויק לובית, יש קצ'לוויק לובית, זול, אתה, סירי ברו, סובוטה. חודשי צעבית קסיבי. איתי דיברה, יש סמי קסיבי כיפה, סיבי פתחודית. הראש השנה מחודים בלי עד ז'דה, ריבלי קיפו. את הכיפה כתורי רבי נחמן חדזי צניעים. צביית בלי, ורבי נחמן בין זולתא נטורלני זולתא. יא תרוגה לתת כיפה, את הנכות אצל הירוסלין. חצת נבוא מיליון דולר, דאר, כתוב שתתה רבי נחמן כיפו. עליתה גבייה לסמיע את הפגזת, שתו נדע איבו כתות הפריזות, עבודית תתבוא עבוד. מי מה? נהיה זבראלי בנת שלה ונוק כבר צירה. זקייה למי הגלזה, פתאום נהיה זבראלי נעים שכבר צירה. איתו קטן, נדלס מטרטנה את התת כיפה. А что у вас тут есть? Все да. тут, что есть, это все готовят в Украине. Картинки готовит Одесса. Да? Это Может, ну, примерно 1000 гривен, 1500, есть другие размеры. И смотрите, все, име... все уме. Вот мой хохол. <laughs> <Давай, laughs> вот Сколько, Сколько тебе лет? Десять. אבא אני יכול לזה? אבא אני יכול לזה? אבא אני יכול לזה? מה? כן. אגניוק. אגניוק את הזנק רבי נחמן. ממוז'ן וידזית איבונה שפקי. הייתה גטובת אומן. חסידי ועפסו מיר חודזית שפקי כתורי גטובת אומן. איתו זה סמי שטריימלי. הייתה חסידסקי שפקה כתורי עברי אב חודזית סובוטה. איבותו שגטובת אומן. איתו ששם, יש תכוי שטייטל. שטייטל את השפקה כתורי, חסידי כתורי, ז'ילי וזירבני חזילי. (אומר בערבית: אתה כבדומה אוקראינסקי דיזנר, רוסלן ביינסקי, כבדומה נביא סווית. (אומר בערבית: זה נהדר דושה בליצקה). אומר בערבית: סווייץ' כשתורת свечки הייתנה דושה на душа תפסוהו קיינסקי רבות. אומר בערבית: טיסית שלו זה היא ז'יבוט, התתת מסתה. פריזות что Уман будет лучше, чем Дубай. Первый дом, второй дом, третий дом. Они тут растут как дерево. Тут аэропорт откроют, ЖД вокзал, автовокзал. Все тут будет доброе. скажу тебе, страна, как Украина, нету нигде. Я был в Америку, я был в Англию, я был в Амстердам. Где хочешь, я почти был. Как Украина, нету. Украина – это сердце.